Когда пройдет, как песня, жизнь моя, когда замолкну, близких покидая, не думайте, что умер я, друзья. В сердцах миллионов буду жить всегда я. Родник в земле похоронить нельзя. Частицей станет он морской стихии. Я буду улыбаться вам, друзья, и петь вам буду, люди дорогие. Как по долине льющийся родник, в дороге пела я песни то и дело, и все казалось сердцу, что от них земля вокруг цвела и молодела. Не иссушила в зной меня жара, не застудили в южные погоды, и в песнях чистый голос серебра летел к друзьям, осиливая годы. Как путник ловит влажную струю губами, пересохшими от жажды, так песню задушевную мою друзья ловили сердцем не однажды. Родник и ночью отражает свет. Так я светил вам, жил я с вами рядом и пел друзьям о радостях побед, пел о любви, что обжигает взглядом. Простились мы, и с вышитой каймою платок родные руки дали мне. Подарок милый, он всегда со мною, ведь им закрыл я рану на войне. Окрасился платочек теплой кровью, поведав мне о чем-то, о родном, как будто наклонилась к изголовью моя подруга в поле под огнем. Перед врагом колен не преклонял я, не отступил в сражениях ни на 5. О том, как наше счастье отстоял я, платочек этот вправе рассказал. Снег похож на белую бумагу, песню или стих писать начнем. Солнце, наш поэт, познав отвагу, чертит по снегу пером лучом. Вот и зимний ветерок несется, вьется снег, теки, строфа, теки. Я смотрю на снег в сиянии солнца, это настоящие стихи. Их читает лес, не уставая, и кудрявые снега полей, ель поет их, девушка лесная. Видно, строки полюбились ей. Бархатное платье зеленеет, и земли касается подол. Солнце к ней любовью пламенеет, это я в его стихах прочел. Вот на лыжах, в свитере зеленом, еле молодой под стать вполне, наполняя лес веселым звоном, девушка спешит навстречу мне. Вот мелькнула, поднимаясь в гору, вот остановилась у ольхи. Я смотрю на снег, дивлюсь узору, это настоящие стихи. Солнце, мы горим одною страстью, мы с тобою счастливы сейчас. Песня юной жизни, песня счастья в сердце зарождается у нас.
Прожил 90 лет Фарук. Утром встал, исполненный кручины, о себе задумался он вдруг, низко опустив свои седины. Пожил я, и хватит. Человек должен совесть знать, а мы забыли, что пришли на землю не навек. Надо мне подумать о могиле. И пошел к гробовщику старик, с бренной жизнью мысленно прощался. Но случилось так, что гробовщик рядышком с цирульной помещался. Только на крыльцо ступил Фарук, сотрясаясь всем бессильным телом. В красных ичагах, в халате белом, девушка из двери вышла вдруг. Есть ли в мире сердце, чтоб осталось равнодушным к прелести такой? Перед ней согнет колени старость, смерть отступит перед красотой. Сердце стариковское бросало девушка то в пламень, то в озноб. Засмеялась и, шутя, сказала: «Как дела, мой дед? Вам нужен гроб?» «Что ты, дочка? Смерть не у порога. Рано думать о последнем дне. Бородой оброс я, и немного бороду поправить надо мне». Мы сквозь ресницы все еще смеемся, друг другу глядя в жаркие зрачки. Друг друга любим, но не признаемся в любви своей. Какие чудаки! Я все еще влюбленными глазами твой взгляд ловлю, слежу твои мечты. Меня испепеляет это пламя. Скажи по совести, как терпишь ты? Лишь гляну я, и верно из кокетства ты неприметно мне грозишь в ответ. Ну и шалунья, ну и молодец ты. Будь счастлива, живи 100 000 лет. Ну как дела твои, Муса? Чудесно, отвечу я, и кончен разговор. Лишь говорят глаза, что сердцу тесно, что мы лишились речи с неких пор. Твой взгляд, как дождь в засушливое лето. Твой взгляд, как солнце в пасмурный денек. Твой взгляд веселый, вешний праздник света. Лишь глянешь ты, и я не одинок. Твои ресницы! Ох, твои ресницы! Густая туча раскаленных стрел. Твои зрачки мерцают, как зорницы. Я, попросту сказать, пропал. Сгорел. Я стоял на посту, а в рассветной мгле восходила чулпан-звезда. Словно дочь моя, чулпан на земле протянула мне руки тогда, когда я уходил, почему ты с тоской посмотрела в глаза отца. Разве ты не знала тогда, что рядом с тобой бьется сердце мое до конца? Я уехал и видел в вагонном окне моей милой дочки черты. Для меня ты звездою зажглась в вышине, утром жизни была мне ты. До свидания, чулпан. А когда заря разгорится над всей страной, я к тебе возвращусь с победой горя, с автоматом своим за спиной. И отец, и дочь обнимемся мы, и сквозь слезы, смеясь легко, мы увидим, как после грозы и тьмы ясный день встает высоко.
Есть женщина в мире одна. Мне больше, чем все она нравится. Весь мир бы пленила она, да замужем эта красавица. А в мужа она влюблена? Как в черта, скажу я уверенно. Ну, ежели так, старина, надежда твоя не потеряна, пускай поспешит развестись, пока ее жизнь не загублена. А ты, если холост, женись и будь неразлучен с возлюбленной. Ах, братец, на месте твоем я мог бы сказать то же самое, но знаешь, беда моя в том, что эта злодейка – жена моя. Дороги, дороги, довольно гостил и от края родного вдали. Пора и домой. Хочу, чтоб дороги обратно меня привели. Дороги, дороги, вы все беспощадные, и нет вам дороги конца. Чьи ноги, скажите мне, вас проложили, и чьи проложили сердца? На молодость властно диктуют «ищите», и носят нас бури страстей. Не ноги людей проложили дороги, а чувства и мысли людей. Так пусть нас заносит далеко-далеко возникшая с молоду страсть. По этим дорогам, влекомые сердцем, должны мы в отчизну попасть. Дороги, дороги, я долго томился от родины милой вдали. Хочу, чтобы новые чувства и силы к любимой меня привели. Много к девушке Зорьке спешит женихов из заморской чужой стороны. Все в парче да атласе, и грузом даров их ладьи золотые полны. Этот жемчуг принес, тот бесценный алмаз. Кто ж, красавица, суженый твой? Каждый слышит в ответ непреклонный отказ и ни с чем уплывает домой. Но пришел между ними однажды поэт, и принес он ей сердце свое, только сердце, где песни и пламя и свет, вот счастливый избранник ее. Всю ночь не спал поэт, писал стихи, слезу роняя за слезою. Ревела буря за окном, и дом дрожал, охваченный грозою. С налета ветер двери распахнул, бумажные листы швыряя, рванулся прочь и яростно завыл, тревогой душу наполняя. А в комнате поэта до утра клубились грозовые тучи, и падали на белые листы живые молнии созвучий. В рассветный час поэт умолк и встал, собрал и сжег свои творенья, и дом покинул. Ветер стих, заря олела нежно в отдалении. О чем всю ночь слагал стихи поэт? Что в его сердце бушевало? Какие чувства, высказав, он шел, обласканный зарею алой? Пускай о том расскажет бури шум, ваш сон вечерний прерывая, рожденный бурей чистый луч зари, да в небе тучка огневая. Молодость со мной и не простилась, даже и руки не подала. До чего горда, скажи на милость, просто повернулась и ушла.
Только я, чудак, девясь чему-то, помахал рукою ей во след, толь просил вернуться на минуту, толь послал признательный привет. Бросила меня в пути, не глядя, упорхнула легким ветерком, проведя, как по озерной глади, борозды морщин на лбу моем. Молодость, резвунья, чаровница, чем же ты была мне так близка? Отчего же в сердце длится эта беспокойная тоска? Может быть, в тебе мне были любы дни, когда я страстью был томим. Помню те рябиновые губы, горячо прильнувшие к моим. Может быть, бывает так со всеми, злая память жалит, как пчела, или просто наступило время погрустить, что молодость прошла. Ничего, я унывать не стану. Много в жизни и разлук, и встреч. Я и в старости не перестану слушать звонкой молодости речь. Не погаснет этот жар сердечный. Жить, гореть, бороться буду я. Вот что означает помнить вечно о тебе, далекая моя. Покидая город в тихий час, долго я глядел в твои глаза. Помню, как из этих черных глаз покатилась светлая слеза. И любви, и ненависти в ней был неиссякаемый родник. Но к щеке зардевшейся твоей я губами жаркими приник. Я приник к святому роднику, чтобы грусть твоей слезы испить и за все жестокому врагу полной меры гнева отомстить. И отныне светлая слеза стала для врага страшнее гроз, чтобы никогда твои глаза больше не туманились от слез. Прощай, моя умница, этот привет я с ветром тебе посылаю, я сердце тебе посылаю свое, где пламя не меркнет, пылая. Казалось, ты долго мне смотришь в лицо, блестящим, взволнованным взглядом, и я, утешая тебя, целовал, как будто со мною ты рядом. Как радостно будет с победой придя до боли обняться с тобою. Ну что будет лучше? Ведь я на войне, где может случиться любое. Прощай, моя умница, если судьба пошлет мне смертельную рану, до самой последней минуты своей глядеть на лицо твое стану. И в сердце останется только любовь к тебе и родимому краю, и строки последние кровью своей о ней напишу, умирая. При дороге одиноко дуб растет тысячелетний, на траве зеленой стоя до земли склоняя ветви. И поет он о минувшем, про безвестного кого-то, кто вскопал впервые землю, проливая капли пота. Кто зажег в нем искру жизни? Кто такой? Откуда родом? Государем был великим, полеводом, садоводом. Кем он был? Не в этом дело. Пот его в земле от века, труд его в стволе могучем. Дуб живет за человека. Путник прячется в ненастье под навес зеленолистый. В зной работников усталых дуб зовет во мрак тенистый. Преклонюсь перед тобою,
счастлив ты, земляк далекий. Памятник тебе достойный этот старый дуб высокий. Стоит жить, чтоб в землю врезать след поглубже, позаметней, чтоб твое осталось дело, словно дуб тысячелетний. Юл чатында ялгыз гына үсеп утыра бер карт имән. Тирә-ягы яшел ширәм, ботаклары җиргә тигән. Таң җилләре җилфер-җилфердәттә яфракларын. Имән җырлый, искә төшереп, шаулап үткән яшь чакларын. Мең ел элек кемдер монда җир казган, тир тамызган һәм беренче кат имәннең яшәү иртәсен кабызган. Кемдә белми ул кешене, игенчеме, бакчашымы, яшеллек һәм хезмәт сөйгән батыр хезмәт патшасымы. Кем булса да, туфрагында җир саклаган аның тирен, һәм карт имән гомере белән бүләкләгән бу эш ирен. Бәхетле син, ерак илдәш, хезмәтеңә мин баш иям. Һәйкәл булып яшьлегеңә үскән монда бер карт имән. Җирдә кеше торса торсын, эзе калсын тирән булып, үзе үлсә, эше калсын, мең яшәрлек имән булып. Людей слонов нередко я встречал, дивился их чудовищным телам, но я за человека признавал лишь человека по его делам. Вот говорят, силач железо гнет, вода проступит там, где он пройдет. Но будь ты слон, а я не признаю, коль дел твоих по горло воробью. Пускай на всем, что совершаешь ты, проступит след душевной чистоты. Ведь сила не во внешности твоей, а только в человечности твоей. В твоих делах проявится сама и справедливость твоего ума, и то, что сильным сердцем наделен, что ты любовью к родине силен. Жить бесполезно, лучше уж не жить, на ровном месте кочкою служить. Свети потомкам нашим, как маяк, свети как человек, а не светляк. Син яшәмә җирдә файдасыз бер, түмгәк булып тигез урында. Янып калсын гомерең маяк булып, үзеңдән соң килгән буынга.